Взял? Ну не, я не рассказывал, Сейчас что. расскажу. Приезжает таксист ко мне. Тойота у него. Тойота корола. Корола, да? Corolla, да. Или привод. Корола. Он сделал машину вот так вот. Три раза. Но, no, no, no. Он там покрасил, шпаклевки наложил. Но колеса стали вот так вот. Все. Кривая, короче. Кривая. Вот в аван хорошо. Нужно сделать. Чтобы она ехала ровно. Я говорю, ну тут как бы нереально, тут все уже ты можешь сделать. Я говорю, говорю вон, мне давай. Николай. Ну ладно, говорю, давай. Я рассверлил шаровую в трех плоскостях. Так и так. Ну я понимаю, так, да. шар. В итоге чувак, ну потом накрылась через два года. Поменяли шаровую на СТО. стали так. Призывали эвакуатор, чтобы приехать на развал. Так он ее продал эту машину в итоге или ездил? Да. Он еще по городу. Продал? Ну, что, катался, наверное, я не помню. Ну, катался, раз шару поменял. А -а -а. Катался. Ну, ну не на не два года ж хватило. Так надо было, значит, продавать, получается? Получается, да. Но он катался еще. Решил покататься. Да. Ну, еще раз засверлил, и мы дальше ездим. И, и, как раз Ездит дальше или нет? Я не знаю. Да, ну, раз ты приезжал. Я значит, уже ты... уехал от этого города. А, это в другом городе было? Ну, да. Поэтому уехал.